сияющем центре мегаполиса жил Эдвард Блейк, миллиардер, который привык считать, что мир принадлежит ему. Он владел банками, отелями, людьми. Его имя вызывало страх, а улыбка – недоверие. Но за роскошью и вниманием прессы скрывалось нечто темное. Его жена, Клара, была тенью в собственном доме. Ее улыбка потускнела, глаза угасли. Все видели в ней счастливую спутницу богатого человека, но никто не догадывался, что за закрытыми дверями царили холод и унижение. Эдвард не понимал слов уважения и страх Бога. Он был уверен, что может делать все, что захочет, и никто не посмеет ему возразить. Но однажды Клара поняла, что больше не хочет быть молчаливой фигурой в чужом дворце. В ее сердце уже билось новое, тихое, маленькое, живое. Она ждала ребенка. И с этим пришла решимость. Она собрала документы, записала все, что происходило, и тихо уехала. Без скандала, без криков, просто исчезла из его мира. Эдвард смеялся, когда понял, что она ушла. «Вернется», — сказал он. Но не вернулась. Через несколько недель его империя начала рушиться. Контракты срывались, счета замораживались, партнеры отказывались от сделок. Эдвард не понимал, кто за этим стоит, пока не получил приглашение на заседание совета директоров своего крупнейшего холдинга. Во главе стола сидел мужчина с ледяным взглядом, Ричард Хейс, новый генеральный директор. «Рад вас видеть, мистер Блейк», — сказал он спокойно. «Позвольте представить вас вашему преемнику». Только тогда Эдвард понял, кто перед ним. Отец Клары. Документы были готовы. Все нарушения, махинации, долги, сокрытые сделки — все вышло наружу. В один день Эдвард лишился всего – власти, состояния, влияния. Он пытался позвонить Кларе, но ее номер был недоступен. Она жила у моря, в небольшом доме, где солнце заливало окна, а ветер пах свободой. Она растила сына и больше не боялась прошлого. Ричард приезжал к ней каждую неделю, помогал, не спрашивая ни о чем. Он однажды сказал: «Справедливость не всегда кричит. Иногда она просто приходит тихо и ставит все на место». Клара улыбнулась, глядя на своего ребенка. Она знала, теперь никто не сможет причинить ей боль.